Кашель бронхипред, сила рослин з доведеною ефективністю. Путінські вояки то грубають правду і про фронт, і про армію Путіна, і звісно, про вище військове керівництво Недофедерації. не слухати команди, будете відказуватися від задач своїх. Я вам мамою своїх клянусь, Дітьми своїми клянусь. Я лично з Кожного. Я подам безвісті, а пач. Под... У мене є. Да. Вы все, ваш весь замес, кроме вон того человека. Вот. Вы все, я вас говорю, докажите, что вы мужики. Вот теперь у каждого спрашивай. Командир у нас Бабаков Юра, питерский, по, по, зубному. Мы уходили на боевую задачу, питерский моей группе сказал, если я сделаю какое-то лишнее движение, чтобы меня задачу мы выполнили достойно нам давали слово мужика, что нам подпишут отпуска, дадут в отпуск. По ей будем ездить по 6 человек. <coughs> Первые шесть человек уехал, потом сам командир поехал в отпуск. Нам отпуск не дали, порвали наши аэропорта, сказали, что мы пойдем выполнять боевую задачу. Мы с моим товарищем за ушли в Сочи. Так как боимся, что у нас... а як довго путіністи ще зможуть приховувати цю правду від громадян Федерації? Але це вже інша історія. А зараз повірте, чим голосніші ось такі волання пропагандистів, тим впевненіше їхня недофедерація котиться на дно. Уважаємі друзі. Наша страна нікому не вражає Росія, як і всі інші ядерні держави, розвиває свій ядерний потенціал, розвиває... стратегический потенциал все о чем мы сейчас говорим это давно анонсированная работа все наши планы по созданию перспективных систем вооружения по развитию оборонно-промышленного комплекса по обеспечению армии и флота россии современной техникой и вооружениями выполняются а ще вот очень люблю, когда в тот час, как Соловьев, Скобеев, Попов, ну и все другие им подобные пики заявляют про успешный успех на фронте. Ну, то есть, так вот брешут. Россия сильна, Россия способна, э, вот ужас какой, развиваться под давлением. Они даже не потрудились проштудировать историю, чтобы понять, как э, вдруг появились за Уралом заводы при, при производившие танки, катюши, самолеты, боеприпасы, которые шли эшелонами на фронт. То есть у них понимание того, что такое Россия, русский дух, и чем мы живем, чем дышим и как сражаемся, у них, у них этого понимания так и не появилось. Если сейчас Красноармейск и вся эта агломерация падет, а это не единственный котел, который появился, то завтра может российская армия, не встретив сопротивления, вдруг пойти по степям, степям по полям Украины до самого Днепра, не встречая сопротивления. Днепр в данном случае река. Тось фактичний далівої э, сторони города Києва, Левобережного. Я продовжую збирати на автівку для артилеристів НГУ. Це швидка доставка боєкомплекту і, звісно, безпека наших хлопців. А це головне. Тому прошу, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Скануйте QR-код і донайте. Нехай ця автівка якнайшвидше опиниться у наших військових, бо вони завдяки їй будуть відправляти окупантів туди, де їм місце. Ну, а я ж неодноразово вже казала, ви точно знаєте, що воно не на нашій українській землі. Тому нехай кожен окупант отримає свій щасливий квиток до Кобзона. Ну і особливо це, до речі, актуально на фоні того, що от пропагандисти зараз заявляють, ще й ось це. І там, звісно, вже близько к паніки. Тому що страшне, що ну, руководство давно збіжало і оставили просто солдат умирати. І коли їх беруть в пліни, з ними розмовляють... Они говорят, а как мы сдадимся? Они наши семьи взяли в заложники. Мужики, притом из русскоговорящих регионов Украины. Говорят, ну если не дай бог что, и они узнают, что мы сдали сами, они же наши, они же, говорят, такое творят. Мы поэтому и не можем.